За каких-нибудь 40 минут пресс-конференции, предваряющей Курзамскую часть юбилейного проекта «Латвийское кольцо», у журналистов была возможность услышать несколько вариаций известной песни «Пут Вейни». От народного хора до различных ее современных стилизаций. И даже в качестве фортепианной композиции импровизация в исполнении Вестурса Шимкуса. Put viņi dzen, lai viņu aizdzen mani Kurzemē. Put viņi, put, aizdzen, lai viņu Kurzemē. Auga ceļ malāja, trejādama. Именно «Пут Вейни» станет лейтмотивом большого концерта, который состоится 16 ноября в Лиепайском концертном зале «Лелайс Дзинтерс», говорили участники встречи. Это уже даже не просто песня, это настоящий культурный феномен. Эта мелодия и содержимое, конечно, там каждый находит что-то для себя. И там бывают и очень грустные такие настроения, очень такие боевые. И эта песня подходит, я думаю, каждому, любому событию в нашей жизни. И я ее вижу не как просто мелодию, но как такую, ну, скажем, как источник какого-то очень яркого, красочного, очень богатого, красивого, ну, такого ощущения. Мегапроект «Латвийское кольцо», состоящий из 4 по числу латвийских регионов концертных программ, рассчитан на 2 года. Латгальская часть уже прозвучала в апреле этого года. Курзамское кольцо состоится в ноябре. Видзема будет представлена музыкальной выставкой в апреле будущего года. И в октябре 2018-го пройдет заключительная часть киноконцерт «Земгальское кольцо». По замыслу авторов, проект станет хорошей демонстрацией богатства латвийской культуры. И, как говорит Гунтер Стирсис, у зрителей и участников будет хорошая возможность познакомиться также и с характерными особенностями каждого региона.